и это было бы быстрее, а при этом другая часть стояла бы в очереди, та, которая не успела. А вот это не есть организация срыва. Потому что не все же выдержат, у всех есть ресурс временной. Столько ждать, выходить. Заходить. Да, я у разумляю, людей просто я... Часть людей, это как минимум 20-30%, которая вышла и имела желтенький, они назад не вернутся. Нет. Тем более вот эти ограничения, что с мандатом нельзя выходить. Кто вправе ограничивать человека, куда ему идти? с мандатами. Кроме того, вы говорите, То кроме час... часовых ребят. рамок есть такое понятие, как людская гидность. Ну, не, ну зачем? в Советском Союзе я мы не уже не были, разочар разочар проходили. Зачем людей превращать в какую-то тонкую Ну, нагадать им. Надо сделать Если уже такое случилось, я считаю, Мое мнение. Я не знаю, я здесь родился, поэтому я имею право да, говорить. Конечно. На этом не здесь, а вот именно на этом. Именно на этом. Первый родом. Да. Да. А у меня кабинет на 11 этаже, 8 лет я работаю, управлении по позаду. У вас тоже есть? Нет. нет, нет, нет. А, Видишь, как? Почему я говорю? Я считаю, что если уже я ничего не считаю. Я уже в отставке. Я не кивал, я университет закончил. Так вот он сказал, если что юристранство если второй раз. Було бідзис, там. Ну так і він же про це. Ні, це говорить, слышу, що І він про це говорить. Я і він каже, да. ви однодумці. Розумію, розмовляю. Розумію, а я розмовляю. Ви не артист, Ва, пан. А коли мені кажуть, да. чуть -чуть, коли мені кажуть, що малорослі, то що ви приїхали з Кацапетки, не говорите про Малоросію? Парк Ілліча, там, мабуть, є мої прадідушки. У мене второй кладбище, все. У меня там есть, еще на другом кладбище есть. Да, И у вот, одесситом можно стать за год дальше. Я родился меня, мне повезло. Я стоял где-то вот в одном из мест женщины, Она говорит, я никогда в жизни не видел одессита. Я сказал, на, ты можешь меня даже потрогать. Ой, ты настоящий одессит. Нет, дело не в этом. Это же не важно, десит или кто. Надо мыслить правильно. Я, например, не могу понять, почему. Должны сделать танцплощадку на том месте, где, наверное, мои праздники. Пра... Да, пращины... да, Нет. Да. Все должно быть правильно. Если говорят, закон говорит, что 18 метров, я же учил земельное право, я закончил в 1971 году университет, настоящий, который в Одессе 1800 какого-то года, года. Вот этот вот-вот, вот этот вот, Я Академии уничтожил 17-е училище, 14-е училище и так далее. Поэтому если они должны быть, строения должны быть новая, новая жизнь. Но если 18 метров, то сделайте 19, но не сделайте 68. И вот этот Ки Ки Иван Киван Ки его поднимает привет? на щит. А он не знает, что там под низом коммуникации, и что он ставит эти здания 25 этажей. Почему не сделали это? Я был в Сирии, я был в Иордании, на Кипре, я был в Америке, где? в Германии. Я служил, в 68 году был, но не стрелял в Чехословакии я считаю, что это моя, моя страна, это моя. У меня, родственники из за границу. Я а встал, здесь живу. Опа. Понимаешь, что? Какой канал у вас? Какой канал? Какой канал? канал? репортер. канал? не канал? я не встал, встал. Никакого, встал, Ми, ми не канали, ми звичайні, а? ми, звичайні, ми звичайні люди, які прийшли на слухання, ми не канали. Ні, ну тут, я бачу, що є. А є, є, звичайно. Я тут був, я намагався їм об'яснити, що це неправильно, щоб всі виходили. А як, треба щось говорити? Да, вот так же, як вважали, можуть прийти в руках і не є списки. Просто людям замінити одні на інші, а в цей момент регіструвати тих, хто сюди не вийшов, і все. Мені, ну, от не що? Мене, на днях, мені сказав один чоловік, которые в этой ну, в правозащитники. Да. А вы понимаете, что здесь сейчас со всех сторон правозащитники, так называемые, и кто из них первый ступит на эту ступеньку. Потому что, да, то есть я, например, Иван, я никогда в жизни не у меня, там, ну, мать меня была депутат дважды этого района, это был Кагановский район, до войны и после. Больше всего у меня, когда я, война, свободе слова, так не мага, как ты сказал, я буду неделю там. У тебя сейчас было уже утра последние 28 числа, мне показывают. Он говорит, Витка ты все знаешь? Я говорю, во-первых, я старше тебя лет а во-вторых, я в Одессе родился. Я к чему говорю, что? Понимаете, что? Я когда ехал в трамвай, я слышал разговор на, укра... на русском, украинском, еврейском, болгарском, греческом. И мне сказали ухо, потому что оно ну, было безвредно. И так вот было. А мама рассказывала, в 1936 году, она была тоже Пацанки Тогда избирали Верховный Раду, Верховный Совет СССР. Это какого-то докера или лаженика, я не как его называется в порту. Так его хороший работник, еврей какой-то, но он плохо знал, так они его нашли на руках, потому что они ему доверяли. Марк, он был сварщик, так его сделали как народ. Ну, там был А у меня где-то лет 30-40 лет назад, я, вернее, ну, по завтра Но дело не в этом. Когда ты разговор слышал, одна женщина говорит другой, где твой сын Робе? а видно на канатном заводе